Друзья, всем привет! Предновогодняя серия, с вами я, Кирилл. 1.9 TDI и замена свечей, накала, подогрева, антифриза. Я думаю, многие с этим знакомы. После вступления расскажу подробнее. Так, я, вокруг нее уже походил. 3 свечи стоят на фланце за ГБЦ. Работают они, в принципе, так. При минус 5 примерно от мозга поступает сигнал через реле на подачу питания на те самые свечи. Включаются они 3 не сразу, а постепенно, в зависимости от свободности напряжения генератора. Если не прав, то поправьте, но, по-моему, оно так там было и написано. В общем, меняются они достаточно просто. Скидываем клемму. Для удобства я сниму этот патрубок и вот эту штуковину, потому что рука не залезет, а так будет гораздо удобнее. Ну и перед этим нужно слить антифриз. Собственно, это будет и вся замена. Проверяется она, либо уже будете смотреть, как будет греться машинка, а она должна нагреваться до 40-50 градусов Цельсия антифриз за 5-6 минут. Либо по вакууму. Смотрите на холодный запуск. Смотрите, за какое время у вас нагревается антифриз. Мы будем без вакуума проверять потом, потому что на улице минусовая температура. Посмотрим, как это все будет работать. Так, сделали, немножко по-другому. Подачу воздуха на двигатель я оставил, а открутил клапан ЕГР и снял верхнюю часть воздушного фильтра. И, в принципе, туда допуск есть, я думаю, получится открутить. Чтобы снять свечи, нужно открутить сначала подачу напряжения на них. Это вам надо будет головка на 8 маленькая, а потом желательно большая, либо большая под квадратик 1,2 под трещотку, либо длинная под 1,4, потому что маленькая под 1,4 не заходит, то есть не получится выкрутить свечи. Я буду пробовать выкручивать такой вот под второй 1,2 квадрат. Так, друзья, ну мы уже все поменяли. Проверяем. Сейчас, к сожалению, минус 3,5-4 градуса машина показывает. Я думаю, они не включатся. Вакуумом тоже пока не смотрели. Будем уже смотреть позже. Все нормально, антифриз вернули на место. Все выдули, все собрали, свечки новенькие. В ближайшем будущем постараюсь показать, когда будет более минусовая температура, потому что самому интересно проверить. Я надеюсь, они будут работать. С остальной проводкой все в порядке. Как обычно, счастливо, не болейте. Есть вопросы по машинке, пишите в комментариях. Пока!